Мы тоже наследники Великой Победы. И поэтому хочется у каждого из вас спросить, что ты знаешь о войне, сынок? Откуда ты черпаешь знания о ней? День Победы для твоего поколения – это праздник со слезами на глазах или это история прошлого столетия? Тема нашего общения сегодня в Мазейда – память о Великой Отечественной войне. Мазейда – слово молодежи. И наш первый вопрос сегодня – память о войне. Как вы ее понимаете? Мне кажется, что каждый по-своему понимает, что такое память о войне. В первую очередь, конечно, речь идет конкретно о Великой Отечественной войне советского народа. Память – это благодарность тем людям, которые отдали свою душу, свое сердце за наше спокойствие, за нашу свободу. Мы не имеем права, в первую очередь, забывать эту память. Касаемо того, как сейчас наше общество проявляет память и отдает дань уважения тем людям и тому времени, это совсем другой вопрос, правильно ли мы это делаем. Но помнить, уважать и, самое главное, благодарить мы обязаны. Мы не имеем права осквернить надежды тех, кто умер в то время. Потому что наша задача, как будущее, то, ради чего они сражались, наполнить их смертью смыслом. И жить так, чтобы они там гордились нашими жизнями. И вот это, в моем понимании, есть память о войне. Память для меня — это прежде всего история. То, что наш народ уже прожил, то, что прошло уже. То есть, чтобы мы не повторяли в будущем те ошибки, которые случились когда-то, не очень далеком, но в прошлом. Чтобы не повторять те смерти, то кровопролитие, которое было более 70 лет назад. Память о Великой Отечественной войне для меня — это гордость. Гордость человеческой цивилизации за то, что вот человечество сумело победить фашизм. Для меня это гордость. Для меня в первую очередь память — это история. Почему важно ее знать и помнить о ней? Потому что наш мир нестабилен в любое время. На протяжении всей истории он был пропитан историей человечества, он был пропитан и негативом, и позитивом. И в том числе происходило огромное количество войн. И почему важно помнить об этом? Просто для того, чтобы иметь возможность не допустить это в будущем. Касательно благодарности тем людям, которые отдали жизнь за то, чтобы мы сегодня могли здесь сидеть и говорить, в принципе, существовать, то она должна быть неприкосновенной. И это, я считаю, что это даже обсуждать не надо, это абсолютно очевидные вещи, и каждый из нас здесь присутствующих, эти ценности нам впитывают наши родители в школе и в целом старшие с самого детства. Может быть, я повторюсь, но для меня память — это также правда. И слушая ребят, ко мне в голову пришла речь президента Чехословакии, которую он озвучил в 1946 году, буквально после Великой Отечественной войны. И эту речь он озвучивал перед бывшими заключенными концлагерей. И он сказал следующее: «Вы должны поведать о том, что вы пережили
должны поведать всем о том, что вы пережили в тюрьмах и в концлагерях. Не только потому, чтобы рассказать о своих страданиях, а для того, чтобы быть готовыми снова защищаться, когда эти люди начнут оправдательную кампанию. Память также вызывает различные бурю эмоций и чувств у человечества. И человечество, как вы это сказали, трансформирует свои чувства и эмоции в творчестве, в литературе, в архитектуре. И когда вот мы, молодое поколение, читаем различные стихи, произведения, также восхищаемся архитектурой. Вот эта архитектура, она также транслирует вот события Великой Отечественной войны, и это у молодого поколения, несомненно, вызывает различные чувства и эмоции, а также, конечно, благодарность. Благодарность за то, что мы существуем. Это на самом деле очень интересно. Ты можешь знать, например, о том, что вот, скажем, 27 миллионов человек, скажем, да, советских людей погибло в Великой Отечественной войне, да? Эту информацию знают все. Более того, возможно, что погибло даже гораздо больше, если считать мирных жителей. Там. Когда ты просто констатируешь, что погибло столько-то. Вот другое дело, когда твоя память – это не просто знание этого факта, статистики, а вот твои эмоции, твои чувства, твои ощущения, когда ты об этом думаешь. На мой взгляд, это важнее, потому что ты можешь знать огромное количество фактов о Великой Отечественной войне, но при этом ты можешь к этому относиться очень цинично. Сказали, получается, что люди знают, но не чувствуют. Вот в этом вся проблема вот современного человечества. Да, вот особенно Запада, то есть Европы и Америки. Буквально недавно стало известно то, что Европейский Союз готов принять санкцию на историческую правду. То есть любая попытка рассказать о героизме советского народа в период Великой Отечественной войны и также призыв в социальных сетях использовать, например, Георгиевскую ленту 9 мая в Прибалтике и в ряде европейских государств, он может наказываться штрафом от нескольких сотен до $1000. Вот. И мне кажется, это проявляется не только в теме касаемо Великой Отечественной войны. В принципе, эта пропаганда, она, то есть, выгодна, так скажем, той стороне, проигравшей стороне, не тем, за кем правда. И это применимо также и к нашей Отечественной войне абхазского народа. Мы, молодежь, мы пытаемся... Как вы знаете, сейчас идет очень такая сильная информационная война в пределах социальных сетей, в Инстаграме. И буквально недавно даже был такой, так скажем, не знаю, как это назвать, флешмоб. Все ребята постили текст, что вот там, например, «My name is Соломея», и мы начинали на английском языке рассказывать о истории нашего народа, о пережитом в период Отечественной войны. И все эти попытки, они буквально сразу пресекались, так скажем, грузинскими пропагандистами, потому что... Кстати говоря, наш государственный канал, вы понимаете, единственный и главный телеканал вот в Абхазии заблокировал YouTube, вот на 2 месяца нас заблокировали. Так что грузины поработали. Для меня память о Великой Отечественной войне – это в первую очередь горе и гордость. Это горе 27 миллионов советских семей. И когда мы говорим об этой цифре, 27 миллионов, очень многие воспринимают эту цифру просто как статистику или просто как факт. Однако за этой цифрой стоит 27 миллионов реальных судеб, реальных людей, которые погибли и отдали свою жизнь за свою родину, за то, чтобы мы сейчас могли жить в мирное время и сейчас, в принципе, обсуждать данную тему. Также для меня это и гордость за советский народ, который, несмотря на все трудности, с которыми он столкнулся во время этого конфликта, сумел сплотиться и выступить единым фронтом против самого страшного врага в истории человечества. Я согласен с тем, что память о войне – это не просто цикличность истории, это мысли, чувства, восприятие людей, как солдат, так и обычных граждан. Я не могу представить себе, каково быть отцом или матерью, который отпускает своего сына на фронт и не знает, вернется он или нет. Разумеется,
СССР потерпела большие потери в Великой Отечественной войне, но это все было сделано не напрасно. Эти великие потери были принесены для спасения всего мира от нацизма. Сколько они спасли мирных граждан. Это великая заслуга, великая победа, и мы не должны о ней забывать. Для меня память о войне — это в первую очередь, безусловно, как и благодарность, так и история. История, в свою очередь, должна быть подкреплена определенной эмоциональной привязкой. Эта эмоциональная привязка приходит в первую очередь через принятие и понятие, для чего же наши герои в первую очередь воевали. Безусловно, это за свободу как свою, так и своей родины, так и своего народа. Ну и, безусловно, как я сказала, это благодарность. Благодарность за все. Память о войне для меня — это прежде всего история наших бабушек, дедушек, прадедушек и прабабушек, ведь в их памяти эти события еще свежи, и они будут передаваться из поколения в поколение. И для меня память о войне также хранится в музыкальных и литературных произведениях, и в них она будет навсегда запечатлена. Мазейда. Слово молодежи. Вот в начале я озвучила несколько вопросов, и один из вопросов: что ты знаешь, сынок, о войне? Вот вы очень молодые, абсолютно молодые, эта война была сколько десятилетий назад, и, конечно, очень важно, откуда вы сейчас черпаете эти знания. Вот важно, источник ваших знаний, откуда вы эти знания берете. Я благодарен Богу, что в моей жизни был такой человек, как Алла Андреевна, это ветеран войны. К сожалению, ныне она покинула этот мир. И фамилию не помнишь? Не могу сказать. Ей было около 90 лет. Полгода, может, год назад это случилось. И практически всю ту информацию, что я знаю, именно о реальных событиях, как это было, это все было со слов. То есть это живая история уже, когда Да. ты от самих ветеранов это узнаешь и слышишь, это Да. живая история, да. Это человек, он показал войну с совсем другой стороны. То есть определенно черпаем информацию еще из интернета, без этого тоже никуда, очень много источников. И я, кстати, довольно подробно изучил моменты, которые касаются огромной агрессии, огромного садизма. Я видел эти кадры, я знаю, я не могу сказать, что я знаю, насколько ужасна война, я не имею права так говорить, потому что я там не присутствовал. Но по тем кадрам, по тем злым улыбкам, которых я видел на людях, которые творили столь аморальные дела, я могу сказать то, что та промывка, скажем так, головы, которая происходила, она была ужасной. Потому что человек в здравом уме, с улыбкой на устах, он не может творить такой беспредел. Это просто невозможно ни с какой точки зрения. Что отличало ее рассказы от того, что имеется в учебниках? Потому что нас обычно учат к тому, что то, что в учебнике, это и есть правда, истина в последней инстанции. А что она тебе дала именно? У нее была, честно говоря, очень необычная история. Очень прям, скажем, душевная, потому что совсем девочка, еще не было 18 лет, она потеряла, в прямом смысле потеряла и родителей, и она просто осталась одна, ее подобрали солдаты. То есть солдаты Красной Армии, она с этого момента была с ними. Она была очень одарена в математике, поэтому проводила расчеты, баллистика, она этим занималась. И она рассказывала, много было ситуаций, когда люди просто какими-то чудесами оставались живы. Они проходили мост, была бомбардировка, и ее слова, наверное, очень много людей молились, что ни один снаряд не попал в толпу людей. То есть вера, та надежда, вера, которая была в ее словах, ее никакими строчками из учебников ты не опишешь. То есть человек, он искренне верил в эту победу. Он искренне верил в то, что Бог находится на их стороне. Хотя довольно интересный вопрос, то, что это СССР, которая пыталась отречься от Бога всеми способами. И, скажем так, нацизм, который, наоборот, поддерживал религию. Даже есть кадры, где нацистских командиров крестят. То есть, вы понимаете, о чем я говорю. Но та эмоциональная нагрузка, которая была в его словах, ее не опишешь никогда.
Мне тоже посчастливилось в своей жизни увидеть собственными глазами ветерана Великой Отечественной войны. Это наш односельчанин, выходец из села Джгирда, звали его Ливар Сашуба, покинул этот мир он относительно недавно. И в школе, когда проходили разные мероприятия, особенно связанные с Великой Отечественной войной, мы устраивали, звали его в гости, приглашали. И, конечно же, у нас было торжество, празднование, но, к сожалению, тогда... Но вот эти встречи с ветеранами, они вот не для галочки были, они были искренними? Они были искренними. На самом деле, в силу юного возраста мы не осознавали, насколько это было тяжело, насколько им те эмоции, ощущения, которые не он именно испытывал, находясь среди нас, когда вот мы пели разные песни, конечно же, военной тематики, мы видели то, что мужская скупая слеза льется. И я вот сожалею о том, что тогда у меня не было таких знаний, чтобы подойти к нему, спросить о каких-то историях и так далее. Вот единственное, о чем я могу жалеть сейчас. Тогда для нас этот праздник был, как вы сказали, может быть, для нас, для детей, некой такой галочкой. А сейчас уже анализируя все вот эти истории и вспоминая его слезы взрослого мужчины, который прошел на самом деле много чего, у него было много наград, и я понимаю то, что раз у него текли слезы, это значит, до глубины души он воспринимал вот эти праздники. Интересно, что вот рефлексируя, да, вот к памяти, да, вот о войне, как раз вот ты вспомнила вот как раз эти обстоятельства. На самом деле это очень ценно, потому что вот годы прошли, ты повзрослела, и именно сейчас ты его больше понимаешь, чем тогда. Хорошо, спасибо. Дальше. Мне не посчастливилось вживую встретиться со своим прадедушкой, но у меня по соседству жила и до сих пор живет женщина. Но прадедушка воевал? Да, он герой, но пропал без вести, и только 4 года назад мы нашли его могилу. И это надо рассказать, как раз-таки это очень интересно. Мой дедушка, его зовут Афанасий Ахалая, он воевал в Керчи, он погиб во время боя, и очень долгое время никто не знал, где он находится, он похоронен в братской могиле, и всеми способами мы искал мой дедушка, моя бабушка, мой дядя, и вот мой дядя смог найти недавно в списках, в старых списках, что он похоронен в братской могиле, и он вместе с дедушкой отправлялся туда, чтобы почтить память. Хотя мы чтим память, но на могилу мы, внуки, пока не смогли поехать, но мы тоже собираемся уже на могиле чтить его память. А вот насчет того, что как я узнаю о войне, я хотела очень поговорить о войне со своей соседкой. Ей в следующем году 100 лет исполнится. Ее муж воевал. Она всю войну растила своих детей одна, и она видела эту войну. Но как бы я ни упрашивала, она не рассказывает об этом. Это для нее боль. Это для нее воспоминания, которые она закрыла на замок и никогда не откроет. Она считает то, что это в каком-то смысле для нее запретная тема. Она открытая женщина, с которой можно обо всем поговорить, но когда затрагиваешь именно тему войны, тему ее мужа, как он погиб, она закрывается, она начинает плакать и уходит. Сколько лет прошло? В итоге от нее я ничего не смогла и не стала как-то допрашивать, потому что я понимаю, что это очень сложно для нее. И в основном я благодаря книгам, из фильмов, которые снимались, песни, произведения, то есть это то, что... Кинофильмы играли огромную роль в советское время, да, и вот сейчас, вы знаете, повторяют эти фильмы, показывают, на некоторых каналах постоянно даже идут эти фильмы, а в свое время, когда эти фильмы появлялись, это вообще была для всех нас такая сенсация и так далее. Я помню, когда показывали «4 танкиста и собаку», фильм такой, выдающийся военный фильм, да, и тогда телевизоры были не у всех, и вот по вечерам большое количество людей собирались в одном доме, то есть соседи, там, где был телевизор, и они вот смотрели вот таким образом этот фильм. Это на самом деле был огромный праздник, и люди получали от этого большое удовольствие. Я почему все это рассказала? Вы смотрите вообще советские фильмы, Дариджан? На самом деле я смотрю эти фильмы, но это зависит от моей семьи. Я с детства смотрела эти фильмы.
фильмы, я наизусть знаю эти фильмы, но это моя семья меня так воспитывала на советских фильмах, потому что они считали, что в них больше добра. То есть, как бы я ни считала, в современных фильмах слишком много крови, смерти и каких-то таких ценностей, которые нетипичны нам. А в советских фильмах моя мама, мой отец видели больше добра, и я на них росла. И даже немного странно для моего поколения, я с некоторыми общаюсь, что говорит, ты смотрела какие-то советские фильмы, а почему там... какой твой любимый советский фильм? «Отец солдата». Ну да, для всех, наверное. Вы вообще смотрели этот фильм? Да? Сколько раз я пересматривала этот фильм и никогда не устаю. Впервые о Великой Отечественной войне я узнал в школе. Мне было 8 лет. Моя школа, это вторая Гудеутская средняя школа, названа в честь Виктора Константиновича Аргуна, первый летчик Абхазии. Вот когда мне было 8 лет, 2 класс, проводили мероприятие, и у нас очень душевно рассказывали о Викторе Константиновиче Аргуне, то, что это первый летчик Абхазии, у него училась сама Мирявицба, ночная ведьма. А как ты это воспринимал? Ученик 2 класса? Ну, так эмоционально рассказывали. Ты это помнишь? Ага. Да, вот мне было буквально 8 лет. Так эмоционально рассказывали, что вот я запомнил Виктора Константиновича Аргуна, что он родился в селе Куланурха. И вот Мирявицба, ее тогда назвали ночной ведьмой. Ну, сразу запоминаешь, ночная ведьма. И что касается ветеранов, мне также не посчастливилось встретить, увидеть ветерана Великой Отечественной войны. Но я знаю, что вот мой прапрадед воевал. Вот моя бабушка, она часто рассказывала о своей бабушке. И я один раз спросил ее, а почему ты о своем дедушке ничего не рассказываешь? И она сказала, что вот мой дедушка, я его не видела, он воевал в Великой Отечественной войне. До войны он являлся председателем колхоза село Куланурха, Мугуба Махмуд. И когда он ушел воевать, он там без вести пропал. Вот больше никаких известий о нем нет, где он похоронен. В какое-то время говорили, что он похоронен в Польше, но это тоже не точно. И даже фотографии не остались. Только вот его имя и то, что мы его помним. С вашего позволения хочу добавить, вот за фильмы пошла речь. Фильмы, которые сейчас снимают, это ужасно. Я вот открыто говорю, Россия не научилась снимать фильмы о войне. Не то, что недавно, относительно недавно вышел такой фильм, как Т-34, который восхваляли очень сильно, говорили, мол, это единственный фильм, который говорит правду. Но какое же было мое возмущение. Последняя сцена, одна из последних, кончается тем, что русский солдат прожимает руку нацисту. И вот этим рукопожатием авторы хотели показать то, что, мол, он признает ошибки своих вот соотечественников, ошибки нацизма, и, мол, а русский солдат отпускает это. И вы знаете, это настолько далеко от правды, это настолько опошляет всю ту историю, которая была. То есть они, можно сказать, обесценили те жизни, которые были там потеряны. Касаемо современного кино, никому не советую по ним делать какие-то либо выводы о той войне. А советское кино даже говорить ничего не стоит. Я как вспоминаю мой любимый фильм, спасибо нашему, скажем так, НВПшнику Айнар Гурамович, он заставлял нас, не то, что заставлял, он на уроках показывал нам советское кино, чтобы мы прониклись той атмосферой. Допустим, вот мой любимый фильм «В бой идут одни старики», просто обожаю его. Он в одной сцене, в нескольких кадрах несет больше смысловой нагрузки, больше мотивации к жизни, чем большинство тех фильмов, в общем, что сейчас снимают. Так что кино огромную роль играет. Огромную. Ну, касательно того, была ли я знакома и разговаривала ли с ветеранами, к сожалению, нет. Так получилось, что мой ближайший родственник, это прадед с материнской линией, он умер задолго до того, как я родилась, и тем не менее о нем я знаю немало, конечно, хотелось бы больше. Я имею возможность общаться с дедушкой, который мне об этом рассказывает. Прадеда звали Хакба Максим, и он воевал в 85-й, если не ошибаюсь, 85-й артиллерийской роте
Он, к счастью, вернулся с этой войны с ранением, насколько мне известно, даже дошел до Польши. Но также был его брат, который без вести пропал. Касательно того, откуда я узнаю о войне, я не особый ценитель фильмов. Я, признаюсь, мало смотрела советские фильмы и современные, в принципе, тоже. Исключение – это документальные фильмы. Они бывают интересны, во многом, конечно же, из интернета. И стараюсь, конечно, брать источники старых образцов, потому что мы видим, что сегодня есть тенденция изменять историю. Хотелось бы рассказать историю про моего прадеда, который тоже воевал в Великой Отечественной войне. И у него было 3 брата. Янко Джопо, его 3 брата Таня, Шалико и Валико. Они все вместе поехали на войну. Из них выжил только Янко, остальные пропали без вести. Он получил ранение, и его сюда привезли. После чего моя тетя, вот недавно мне сказали, что где-то нашли захоронение, то есть могилу одного из братьев, и я даже туда не попал, если честно. Хотелось бы это увидеть. Но меня это коснулось так, что мне это рассказывали мои старшие. Я прям прочувствовал это все, и это для меня было очень тяжело, честно говоря. Я вот вижу, что мы потихонечку уже плавно перешли вот к рефлексии, вот, наверное, да, вот к памяти наших земляков. Вы начали рассказывать о своих родственниках. Мы можем еще, вот, наверное, вспомнить и родственников, и не родственников, но чьи имена особенно все годы на слуху, и чьи подвиги на самом деле потрясают, потому что вот представьте себе, что вот Дамей уже упомянул имя Мери Авицба, абхазская летчица, первая героическая ночная ведьма. Но это вот нечто, вот правильно вот Анна говорит, что когда они с ветераном общались, они еще не понимали вообще, с кем они общаются. Ну, не могли они в этом возрасте это понять. В более взрослом возрасте вот мне приходилось встречаться на каких-то мероприятиях с Мери Авицбой. Я застала это время, она была уже пожилая, но часто ее приглашали на все мероприятия, связанные там, с празднованием Дня Победы и так далее. Школы ее приглашали, она общалась и прочее, но ну, правда, все равно же вот не было того понимания, которое, человеческого, которое есть сейчас, потому что вот эта пропаганда же, она была очень сильная, и пропаганда нас сделала несколько сухими. Когда вот мы немножко выходим из-под влияния этой пропаганды, мы больше становимся как бы человеками, да, и ты начинаешь это все понимать по-другому, и я прихожу в ужас, ведь она была такой же молоденькой девчушкой, как вы, когда началась война. И представляете, эта женщина летала, бомбила, что она творила. Это вообще... Сейчас человек там красиво где-то сфоткается, это называется «Ой, как круто». Понимаете? А на самом деле крутыми были они, вот именно их поколение. Пожалуйста. Говоря вот о том, откуда я узнаю о Великой Отечественной войне, мне, к сожалению, тоже не посчастливилось застать своего прадедушку по маминой линии. Это Иванов Александр Иванович, он сражался под Ленинградом, получил ранение, контузию, был госпитализирован в Сибирь. К сожалению, я его не застала и знаю о нем тоже очень мало. Так что приходится узнавать о Великой Отечественной войне самой, также с источников разных, фильмов советских, книг. События Великой Отечественной войны коснулись и моей семьи, причем по материнской и по отцовской линии. Со стороны отца в Великой Отечественной войне участвовали родные брат и сестра моего дедушки. Это Шамба Назим Кучевич и Шамба Вера Кучевна. Мой дедушка Георгий Шамба, это его родные брат и сестра. Вот. Первым ушел на фронт Назим. Твой дедушка Георгий Кучевич Шамба. Археолог да. наш.
Да, очень приятно. Да. Первым ушел на фронт на Азим. Он воевал в разведке, а затем, уже получив в Запорожье серьезное ранение, был комиссован. Вот. А касаемо Шамба Веры, она последовала примеру своего старшего брата, и, будучи совсем молодой девочкой, она была моей ровесницей, было 19 лет, она также пошла воевать, и причем в частях противовоздушной обороны, вот, и, между прочим, ей даже удалось сбить несколько вражеских самолетов, истребителей, вот, и они благополучно вдвоем, они поклялись вернуться домой, и так они вместе и вернулись, вот. И так, мне посчастливилось вживую увидеть Веру, вот. И, если честно, в моей памяти она осталась такой очень позитивной и энергичной такой женщиной, вот. И, конечно же, когда она рассказывала о событиях Великой Отечественной войны, это очень все эмоционально, это трудно, вот. Но она это все стойко выдержала, как и ее брат. А касаемо ветеранов со стороны материнской линии, это отец, это мой прадед Айба Дмитрий и Касович, и его родной брат Айба Акакий Касович. К большому сожалению, к нашему горю, они не вернулись с войны. Вот отец моего дедушки Дмитрий, он оставил в их родовом селении, в селе Атхарас, свою совсем молоденькую жену и 3-летнего сына, будущего моего дедушку. Вот. И он погиб в Керченской десантной операции. Это операция, в которой погибло огромное количество выходцев, в том числе из Абхазии, как уже было озвучено выше. Вот. И он без вести пропавший. А его брат погиб в Курской битве при освобождении города Орла. Вот, говоря о войне, я больше именно о войне знаю из истории, из источников. Ну, мне не довелось как бы пообщаться с ветеранами, но вот как раз-таки у нас даже вот в семье в преддверии праздника, допустим, на 9 мая, практически, наверное, около недели даже по телеканалам начинаются трансляции вот этих военных фильмов. И мы как бы почти вся семья там смотрят именно эти фильмы. То есть очень любят именно советские. Также вот несколько лет тому назад, в преддверии праздника, мы попали на соревнования, и с ребятами из России мы находились в одном учреждении, отдыхали вместе, получается. И вот даже, кажется, в фильмах или есть некий ролик об этом, он рассказывает о своем дедушке, этот парень, с которым я познакомился. Было преддверие праздника, и мы говорили о войне, что и как они переживали. И он рассказывает, что его дедушка, ну это было очень как бы лет 20, может, возможно, лет тому назад, садится в маршрутку и перед выходом платит деньги маршрутчику или, ну, водителю. Водитель, естественно, недовольный, бурчал, разворачивается и говорит своему, ну, человеку: вот, говорит, дедушка, если бы ты, говорит, хуже стрелял, мы сейчас жили бы, говорит, в Европе. И вы представляете, вот с каким лицом, со слезами на глазах человек выходит из маршрутки, ну, уходит, помахав рукой. Я считаю, что вот этот человек, он полностью как бы не осознает, это, ну, осознанно такое невозможно сказать или сделать. Возможно, он это рассказывает из-за каких-то проблем. Просто смотря на то, что, допустим, в России в военном музее есть 2 пули, они как бы висят, и одна пуля, она попала в другую. Представляя вот об этом, просто какое там пекло было, что там творилось, 2 пули не смогли найти себе место, кроме того, как ударить друг об друга, да. С одной стороны, это имеет позитивное значение, там они как бы спасли жизни некоторых людей, ударив друг друга. С другой стороны, что можно представить, что там творилось, что они, кроме удариться друг об друга, ничего не нашли. И, к сожалению, на сегодняшний день, возможно, не все, конечно, существуют, ну, есть такие вот люди, которые так к этому относятся. Даже некоторые страны, которые Советский Союз освободил от фашизма на сегодняшний день, отворачиваются, пытаются переписать историю. Но то поколение, которое знает и которому рассказали, оно, естественно, до сих пор держится. Просто на сегодняшний день, именно вот что касается фашизма, Великой Отечественной, всю молодежь, затрагивая ими западную часть, информируют неправильно. То есть это пропаганда, естественно, сильная, и поэтому на сегодняшний день вот происходят такие вещи.
Хочется вот еще побольше чуть рассказать про ветерана, про которого я уже говорил, про Аллу Андреевну. К сожалению, фамилию я не могу вспомнить. Что я хочу сказать? Она показывала свою военную шинель, если я не ошибаюсь, скажем так, военную форму. И на этой форме она где-то начиная с плеча и ниже, была полностью увешана медалями. То есть это человек, который непосредственно принимал участие на фронте, на войне, в горячих точках. И что я хочу сказать? Она жила в небольшой однокомнатной квартире. А что нужно для ветерана? Какое ему нужно? Ему же надо совсем мало для счастья. Чтобы просто о нем не забывали. Ее приглашали в нашу новофонскую школу. Она делилась своей историей, своими впечатлениями с детьми, чтобы они тоже этим проникались. И государство, да, помогало, конечно, абхазское государство, и со стороны России, конечно, была поддержка, но этого категорически мало. В данный момент в Афоне не осталось ни одного ветерана. Просто время. Как-никак. Вообще мало, совсем мало. По всей Абхазии очень мало. Да и в России тоже. Наверное, во всех республиках бывших советских тоже очень мало. Еще каких-то, 10 лет, дай бог, чтобы они гораздо больше прожили, мы их не увидим. Нам надо каждую секунду, каждую минуту рядом с ними улавливать ту идею, которую они хотят до нас донести. Вот были такие прекрасные слова одного ветерана. Он сказал... очень такие банальные вещи, правда, трогают за душу. Пусть над вашей головой всегда будет мирное небо, и никогда вы не видели войны. И там была такая фраза, он тоже продолжил: девочки, не курите, это вам не подходит, это вас не красит. К моему большому удивлению, реакция общественности, слава богу, это происходило не в Абхазии, была очень возмутительная. То есть, какое он имеет право запрещать нам, мол, не курите, это некрасиво. Я искренне был возмущен таким положением. Я, честно говоря, я же сужу по себе, я в первую очередь себя пытаюсь на чужое место поставить. И вот я никогда не мог поверить, что есть люди, которые правда с неуважением относятся к таким людям. Вот то, что рассказывал Георгий, я неоднократно слышал от всяких людей, которые говорят: а вот если бы тогда враги победили, сейчас бы на BMW и на Мерседесах ездили бы. Это же возмутительные мысли. Я вообще не могу представить, как такое может прийти кому-то в голову. Для меня с самого детства такими примерными личностями, участвовавшими в этой ужасной войне, были Хинтрогум Хонджи и Максим Ачба. Это все что выходцы. Ты знаешь о них? Вот расскажи коротко про них. Да. Во-первых, это выходцы из моего села, из села Чандары в Гудаутском районе. Хинтрогум Хонджи с самого детства нам преподносился как герой, с которого надо брать пример. Мы так и делали, но, как уже было много раз здесь сказано, это осознается уже в подростковом и старшем возрасте. Когда ты ребенок, ты по-другому смотришь на эти вещи. А сейчас действительно рефлексируешь. Касательно их истории, Хинтрогум Хонджи воевал, он участвовал в первых столкновениях, он был защитником Брестской крепости, после чего попал в плен, бежал оттуда в Беларусь, участвовал уже, находился в составе партизанских отрядов. И в 1943 году, если мне не изменяет память, он при попытке его снова задержать немецкими полицаями, он подорвал себя вместе с ними, и его тело, его останки привезены и похоронены в селе Чандара. Также касательно Максима Ачба, это летчик, один из первых абхазских летчиков, который бомбил Берлин. Удивительно, столько летчиков у нас сейчас нету. Представляете, да, сколько летчиков было тогда? Его личность совершенно для нас летчиков была... мы уже сегодня упомянули. Да. Ну, во-первых,
этот человек, в честь этого человека устраивались праздники различные, в честь его дня рождения. Его памятник стоит в центре нашего села, в знаменитой нашей поляне Амидараб. И для нас каждый раз, когда мы проходили мимо этого монумента, мы вспоминали все то, о чем нам рассказывали. И по сей день это действительно ностальгия и по детству, и, конечно же, осознание того, какие люди были, и что... За памятником ухаживают? Да, разумеется, конечно. Школьники, мы всегда собирались 2 раза в году. Мы школьники, но и администрация уже ухаживала за памятником, как и за памятником нашей Отечественной войны. То есть они организовывали, видать, и вовлекали вас. Да, вот это, в это то дело, есть да. не было, для нас не было тайно, что это за памятник тут стоит, загадочный. Нет, для нас это всегда было очень интересно. Мы участвовали в этих мероприятиях. Это, конечно, очень интересно. И это наталкивает на мысль ни за что не упускать момент, да, которым мы можем воспользоваться сегодня. Мы часто можем раскисать, там, говорить, что нам чего-то не хватает. Надо вспоминать о таких людях. Потому что решиться на такое, решиться на смерть для человека, я не представляю, это какая сила воли должна быть у человека, поэтому я думаю, очень часто нужно вспоминать о этих героях. Ну, поэтому в советское время, кстати, самое главное пожелание было даже не здоровье, о котором мы сейчас вот говорим, все время желаем человеку здоровья, потому что знаем, в какой ситуации человечество находилось, находится, да, а в советское время вот все время за мир, за мир, за мир, и всем желали мира. И когда в Абхазию пришла война, мы тогда, наверное, в полной мере осознали, что это значит, почему именно вот мир был важнее всего, значит, да. Хорошо, дальше. Мне тоже так же, как и многим, к сожалению, не удалось от первых лиц услышать о историях вот в войнах. Если я даже видела ветерана, мне, скорее всего, даже не хватало смелости, чтобы подойти к нему и спросить у него, что же они испытывали именно в период этих военных действий. Я хочу рассказать о своем дяде, о родном брате моего деда, Арза Бисмыр, который также участвовал в Великой Отечественной войне в 1938 году. Он служил в армии и, соответственно, он также участвовал в этой войне. И, дойдя до Польши, он там был ранен. И после его ранения пришло извещение, или же, как говорят в народе, похоронка. Эта похоронка была отправлена непосредственно от самого врача, Псефила Хёзер, который написал «Снапал Церчейт». И получилось так, что даже вот как он рассказывал, он очнулся в морге, и то есть после того, как он очнулся, его далее отправляют на операцию, и то есть после всех этих действий он снова восстанавливается, также отправляется снова на военные действия и доходит до Берлина. Также он участвовал в советско-японской войне, и домой он сумел вернуться только лишь в 1948 году. Все это время, то есть было известно именно о том, что он героически погиб. То есть и вот более каких-то подробностей, связанных именно с ним, мне неизвестно, к сожалению. То есть он умер задолго до моего рождения, и также он не любил делиться вот впечатлениями, связанными с войной. Ну, военная тематика тебя как-то вот интересовала все это время? Ты читаешь, смотришь фильмы или вот что? Вот могу сказать, что именно вот определенный интерес даже вот и понятие, и принятие всего этого ко мне пришло после просмотра фильма «Битва за Севастополь», то есть снятый в 2014 году. До этого я могу вот как бы признаться, то есть раньше для меня это было вот определенной галочкой. Это было до определенного периода, но после просмотра этого фильма, я не знаю, я испытала какие-то невероятные эмоции, то есть раньше у меня этого не было. Даже вот когда мы в школе... И ты повзрослела в этом вопросе. Да, я вот прямо это чувствую, даже когда вот ты идешь, как бы проходишь шествие, и ты в руках несешь портрет своего героя, вот когда ты ощущаешь все эти эмоции, которые
Получается, все люди погружены в это. Это какой-то, вот, не знаю, весь спектр эмоций, который может ощутить человеческая душа. Знакома была ли я лично с ветеранами, то нет, мне не посчастливилось, к сожалению, но я слышала о родном брате своей бабушки. Она тоже не вдавалась в подробности, так как сама родилась в 1941 году, это был ее самый старший брат, она была самой младшей в семье, их было 8 детей. И то есть, уходя из дома, ему было 16 лет в то время, уходя из дома, он сказал, попросил своих родителей, чтобы они назвали ее определенным именем. Об этой информации я узнала, мне было лет 6, и, может быть, именно почему я это запомнила, именно тот эпизод, мне это имя показалось каким-то смешным, я уже его не помню, и именно поэтому эта история сохранилась у меня в памяти, после чего... Если я не ошибаюсь, в 1942 году он был тяжело ранен, и от очевидцев была донесена только та информация, что он был тяжело ранен, и больше о нем не было никаких известий. То есть рассказ о нем рассказывала мне бабушка как о своем брате, который попросил назвать, то есть это у нее было в сердце, что почему меня так не назвали, как он просил. В итоге ее не назвали этим именем, и это ее всегда беспокоило. Но, кстати, вот даур начребе ему по ажеб, уже схочи майо заргалут, я хай иду им только ай бешрез клапсу литература, он пишет, я хай скала ферферал, он сарана свои сапхиште крацу тохнпи, а минат тах я же с самящего зарамина так зупавши обри дауры я же санапхо сымша обри скуала что-то обри саха изакуя фотография. Насколько нам известно, это вообще очень известная и просто пробирающая до глубины души фотография. Насколько я помню, называется «Воссоединение с сыном спустя 20 лет». И история очень тяжелая. Спустя уже столько лет мать только-только получила фотографию с погибшего в Великой Отечественной войне сына, а именно Алексея Аршпа. Фотография получилась случайным образом. И не помню точно имени репортера, журналиста. Коротков. Вот. Буквально перед боем он взял у него очень быстро-быстро интервью, буквально на ходу, и смог сделать вот такой вот счастливый снимок счастливого воина, несмотря на то, что он вот-вот идет на гибель. Такая вот яркая его фотография. Алексей Аршпа. Маруся Аршба, вот его мама, Маруся Аршба, вы видите, да, эта фотография стоит, наверное, многих замечательных военных фильмов. Наравне с этими фильмами можно рассматривать эту фотографию, абсолютно гениальную. Я помню, в школе мы даже в хоре пели про Владимира Пачули. Я сегодня хочу вспомнить о нем. Я не знаю, вы что-нибудь знаете о нем, о его подвиге, Владимир Пачули? Да. Если я не ошибаюсь, вот подвиг Матросова... Он повторил подвиг Матросова. А в чем заключался подвиг Матросова, ты помнишь? Он закрыл своим телом, получается, вот гранату. Это была необычная граната. Да, пулемета. Да, он закрыл своим телом. Совсем юный. Да, вот и я помню, что мы пели в хоре, но мы пели так чуть ли не весело, мы пели как-то вот так очень динамично, но поистине, что это было, я начинаю понимать сейчас. И когда ты понимаешь, что этому пацану было 20 лет, он погиб 22 года, и представьте себе, вот я не хотела бы, чтобы кто-нибудь из наших детей оказался на его месте. Вот. Конечно, мы гордимся его подвигом, но, с другой стороны, посмотрите, какой это был ужас и вообще, что пережило это поколение. Кто смог пережить, а кто не пережил. Я вот обратила внимание, что вот в интернете есть о нем информация, кстати говоря, в Википедии. Там же я нашла информацию о Владимире Харазе, герой Советского Союза. Я хочу, чтобы вы обратили внимание, я думаю, что и зрителям нашим это будет интересно. Например, если говорить о Харазе. Ну, вы знаете, что это герой Советского Союза, да.
Что интересно, вот они оба погибли на территории Украины. Владимир Харазя из села Джирхва. Да, и погиб он в Харьковской области. Был командиром дивизиона 307-го артиллерийского полка. Я все не буду перечислять, потому что мы все равно это не запомним. Но это был Юго-Западный фронт. Для тех, кто понимает войну, знает историю войны, это был Юго-Западный фронт. За его спиной, смотрите, было Тбилисское артиллерийское училище. В армии он был уже с 1936 года, участник советско-финской войны. А затем его призвали на Великую Отечественную войну 1941 года под Харьковом. В этом бою, смотрите, артиллеристы подбили 30 танков противника. Лично Харазя сжег 8 вражеских танков. Пал смертью храбрых в этом бою, и ему присвоено звание Героя Советского Союза. Представляете, в этом бою он подбил, сжег 8 вражеских танков. Из 30 танков, которые сбили, вот они вместе с его боевыми друзьями, 8 на его счету. Настоящий герой Советского Союза. Да, дальше смотрим. Владимир Пачуль, я начала с него. Вот то, что вот Дамей нам рассказал эту историю, это очень хорошо. Вот в свое время все наизусть знали этот факт, но в то же время мы не особенно в это вникали. Он из села Покащ. 22-го года рождения, погиб в 44-м, то есть 22 года он погиб. Да, и Ивано-Франковская область, кстати, это тоже Украина. Он стрелок 867-го стрелкового полка. Это Первый Украинский фронт. Про это тоже вы знаете. Первый Украинский фронт. И он закрыл своим телом амбразуру пулемета. Но сначала вот рассказывают о том, что как это происходило. Первым ворвался в траншею противника и в схватке уничтожил 2 солдат и забросал гранатами 2 пулеметные точки. Отражал автоматным огнем контратакующего противника до последнего патрона. И в ходе собственной контратаки закрыл своим телом амбразуру дзота. Его представили к званию Героя Советского Союза, но так получилось. Там разные бывали ситуации. Ему дали орден Отечественной войны 1-й степени. Но вы понимаете, что по сути, в реальности это герой Советского Союза. Хотелось бы, да, чтобы мы время от времени на самом деле вот рефлексировали к этой памяти и так далее, для того, чтобы мы вообще понимали, что эта война, Великая Отечественная война, значит для нас. Если вы какие-то личные такие судьбы, истории хотите затронуть, вы можете это сделать сейчас. Если нет, мы пойдем дальше. Мне бы хотелось затронуть историю моего прадеда. Он был школьным учителем в Ахудзинской средней школе. Этот поселок относится к селе Чгерта. Звали его Чква Иткевич Абухпа. Также он со своим родным братом, которого звали Чаба, они отправились на фронт в 1941 году. Так как он был школьным учителем, вот в письмах, которые он присылал, писал о том, чтобы молодежь, вот подрастающее поколение, он писал на абхазском, можно на абхазском, ацарашцала и псены, зиги ацарахишхишурхалахун, яраитахын, Аджар, яхарадзак аджар, ацарар мазар припш, ацарадыр радаштан. Тши башваз гиюаз асалам шкурджан, ацарадбагу ниюаз. Наски ериюаз. Искала еще добдрома, карнет Константин Лакербай. Искала шома тураха канпе уякпи айбишракун дазлахоза дунейзакпи айбишра ей хабгобхарала и цазиякун. Уан пешку وزجنا بسوارخي يحون يفلشوا زي خشتلا أبسنا عشتخ رزحنا. Так вот, хочу еще сказать то, что вот эти письма, которые он писал, и медали его мы все передали в музей, так как он вернулся целым и невредимым в 1947 году, а его брат Чаба, он, к сожалению, не смог вернуться и захоронен в братской могиле. Недавно нашли его могилу. Также мой прадед воевал в Керченской десантской операции, он дошел до Германии, он воевал в Венгрии, в Австрии.
И это, конечно же, большая гордость. К тому времени, когда он пошел на фронт, у него была дочка, она 1940 года, и по сей день, вот перед тем, как я пришла на эту передачу, я с ней созванивалась, говорила, расскажи, говорю, я ее тетей называю, я ее попросила, чтобы она мне какие-то подробности рассказала, и она говорит то, что гордится, что ее отец имел звание старшего лейтенанта. Вот. Также я помню, к сожалению, конечно же, я его не увидела при жизни, но я помню эту память, мы всегда говорили о нем, вот когда вот на семейные праздники собирались все, особенно была такая красная квадратная подушка, такая специальная, и вся эта подушка была нанизана медалями, их было около 20 медалей. Я изначально думала, что это какие-то украшения, так как я была... маленького возраста, и вот моя первая эмоция, глядя на медали, я думала, это какие-то украшения. Далее, конечно же, мне объяснили, что это все заслуженные медали моего прадеда, и я безумно гордилась, а сейчас все находится в Государственном музее в городе Сухум. Вот вы говорили о том, что вот у нас в школьное время, также в университете очень много сухой формальности, но хорошо, что у нас есть такая сухая формальность. Вот я вспомнил русского блогера, который проводил опрос в Америке, и он задавал такой вопрос: а какая страна вложила большой вклад в победу над фашистской Германией? И американцы, они так улыбчиво отвечали, не знаю, Англия, Франция, Америка, и практически все давали один и тот же ответ. И нам повезло, что у нас проводится огромное количество мероприятий, мы знаем имена наших героев. Возможно, это сухая формальность, но эта сухая формальность дает плоды для того, чтобы у нас возникли чувства, эмоции в сердце. Не могло быть. Мы же были Советским Союзом, победившей страной на самом деле, да. В моей семье оба прадеда из материнской и отцовской линии воевали. По материнской линии Александр Теренин, он воевал в Великой Отечественной войне, ушел на фронт, когда моей бабушке было 5 лет. Он был мобилизован в Тбилиси и отправлен на фронт в 1942 году. К сожалению, он участвовал в боях под Сталинградом. К сожалению, в них он пропал без вести, и до сих пор о нем ничего не известно. Также по отцовской линии воевал мой прадед Николай Алакартян. Он прошел всю войну, и если память не изменяет, в 1944 году он попал в немецкий плен. После окончания войны он был освобожден, однако в связи с политической обстановкой в Советском Союзе он решил не возвращаться на родину, а уехал в Америку. Там он проживал в Детройте, работал на автомобильном заводе Форда, в промышленном центре. Он из Америки присылал письма в Советский Союз, в нашу семью, они до сих пор хранятся. Приезжал несколько раз и даже подарил машину. Но он приехал когда? Приезжал в какие годы? В советское время он приезжал, он сумел добиться, его пропустили. Мазейда. Слово молодежи. Мне было бы интересно знать, как вы относитесь к, например, проведению такого мероприятия, как «Бессмертный полк». Ваше отношение, пожалуйста. Или же как мы вообще должны эту память, мы же должны ее как-то проявлять ее, как ее проявлять? Да, я сразу отвечу. Для меня лично, не всегда были понятны эти роскошные праздники, которые устраивались. Я говорю в том числе и о параде, да, и о этих шествиях. Я считаю, что память надо показывать то, что мы помним наших героев, надо не только этим,
Но, например, то, чем мы сегодня с вами здесь занимаемся, как мы обсуждаем и как мы вспоминаем, я считаю, это лучшее из того, что можно сделать, чтобы помнить наших героев. Касательно... То есть мы говорим о них, мы вспоминаем... мы вспоминаем о них, мы рассказываем их своим друзьям, в будущем, наверное, своим детям и так далее. А касательно парадов, шествий, они всегда носят политический характер. Патриотизм – это хорошо, когда это не есть объект манипуляции. Да, да, однозначно. Так думаю. Да. Да. Вот я хотела бы подметить, с конца Второй мировой войны, или же будет правильнее сказать Великой Отечественной войны, в Советском Союзе до 1985 года провели всего 2 парада. Кто бы что бы ни вкладывал, все равно вот это не может не влиять на людей, да, вот и это может, вот если закодированы какие-то чувства, эмоции и так далее, из, может быть, наших знаний по истории, может быть, из каких-то там судеб, о которых мы знаем, то есть родственников и так далее, вот это может проснуться. В этом смысле эти мероприятия тоже, конечно, нужны. Дополните эти слова, как я вижу, эти парады проводятся для показания своей мощи, своего могущества другим странам. Давно уже прошло то время, когда парады были именно для того, чтобы пришла снова память к народу. На парады тратятся огромные деньги. И теперь спросите у людей, которые воевали, сколько им дают. Бессмертный полк, я видел эти кадры, когда фотографии лежат в мусорках, на тротуарах. Но есть люди, конечно, что мы не можем вот всех под одну гребенку. Не, да? Конечно, это даже не тех, кто вот в бессмертном полку вот, в шествии участвуют и так далее. Много людей, которые очень дорожат памятью своих родственников, погибших в Великой Отечественной войне. Ну, но понятно, что не все. Говоря про бессмертный полк, так как я последнее время имею дело с отдыхающими, которые приезжают на территорию Абхазии, я провожу им экскурсии, и я часто рассказываю и показываю наглядно про памятники, которые посвящены воинам, погибших в Великой Отечественной войне. Например, в поселке Псыпта стоит такой памятник рядом со школой, «Скорбящая мать» называется, и вы бы видели за всю работу, за все время моей работы, что некоторые, большинство, часть даже, я бы сказала, удивляются, говорят, а что на территории Абхазии не проводились военные действия, что абхазы участвовали в этой войне, когда Я боюсь, что и некоторые абхазы тебе скажут, что на территории Абхазии не было военных действий. Да. Про Псху и наши перевалы, которые были заняты немцами, возможно, не все знают. Да, не все, конечно, знают про это, но отрицать тот факт, что абхазы не участвовали в войне или как-то уже очень удивляться этому факту, это как-то странно. И я стараюсь объяснять каждому человеку, который так удивляется, что на самом деле абхазы принимали участие в этой войне. И вот эти наши парады, бессмертный полк, который именно у нас в Абхазии делаем. И я горда тем, что у нас есть такой бессмертный полк, что люди выходят на улицу, что они вот эти георгиевские ленточки раздают на улице. И, конечно же, это, несомненно, радует. На постсоветском пространстве вот те фильмы, которые были сняты Советским Союзом в советское время, имею в виду, они показываются и, конечно же, знают. А вот если говорить не про постсоветский регион, а про другие страны, про Европу, про Западную Европу и про остальные страны, я хочу сказать то, что вот эти фильмы, которые в последнее время снимаются, там, как говорил молодой человек, то, что там не очень-то и правильно, они немножечко там преувеличивают, немножечко видно то, что есть фантастика некая, и мне кажется, это делается специально, чтобы зацепить глаз других зрителей. Можно я немного добавлю? Да. По этим фильмам там вот в чем проблема. Если бы все было так, как ты говоришь, я был бы даже очень рад. Но по этим фильмам я вот такую прекрасную цитату услышал. Судя по этим фильмам, пол СССР сидела, другая половина охраняла. В чем проблема? Там не показаны боевые действия, как они были. Там показаны то, что своих же солдат расстреливал СССР в спину. Абсурд. Кстати, касаемо Псху, я лично видел памятники, которые там стоят для ребят, которые погибли в тех сражениях. Так что это тоже большую роль должно играть в памяти.
хочу посоветовать всем людям, которые хотят прочувствовать весь ужас, который там был, ознакомиться с такой японской организацией, как 731-й полк. Я очень сильно не советую людям, которые с неустойчивой психикой, которые могут вникнуть в огромную депрессию от этого всего, потому что, да, нацисты в своих концлагерях творили ужасные вещи, но то, что делали японцы вот в этом отряде, это настолько поражает сознание. Они искали биологическое оружие. И держите в голове ту мысль, то, что все те, кто принимали в этом участие, они проживали, а может до сих пор живы, отличную, прекрасную жизнь, потому что не СССР, а СССР пыталась их привлечь к ответственности, но Америка под свою защиту их взяла. Причем под свою защиту за то, что те дали им информацию о своих экспериментах. Все, что там происходило, это огромное пятно, которая не оглашается. Я смог узнать об этой информации и советую вам, молодым не хочу, чтобы более взрослые углублялись в этот кошмар, чтобы молодые с этим ознакомились. Все вот как бы вокруг нас меняется сегодня. Я веду речь о ценностях и начинаешь думать о том, что нет неприходящих ценностей и так далее. Ну, как вы думаете, вот в этой связи как относиться к этой памяти о Великой Отечественной войне? Ну, во-первых, я хотел бы сказать, что являюсь членом молодежной ассоциации ПЭЙПШ, и впервые за все время существования Абхазии вместе с Россотрудничеством 7 мая должны провести «Вечный огонь», что символизирует нашу память тоже о подвигах наших предков. И я бы сказал так, что несмотря на современные тенденции, мы все же должны идти по своей линии, помнить свою историю, свои обычаи, традиции, помнить своих героев. Мы не должны подстраиваться под другой мир. Мы живем так, как жили, и будем продолжать так же жить. Мы не должны ни под кого подстраиваться. Наша память, она не будет меняться в зависимости от высказываний или фальсификации нашей истории на Западе. Наша история, мы ее помним, мы ее чтим и будем продолжать этим заниматься. Мы должны наполнить смыслом те жизни, которые были потрачены, помнить, ценить, самое главное, уважать тех, кто дали свою жизнь, мы просто-напросто обязаны. Мы не обязаны делать парады, на которые должны уходить огромные деньги. Мы лучше эти деньги вложим в образование. Тем, кто правда завоевал в той войне. Мы должны это сделать. Все в наших руках, мы должны помнить, и мы должны продолжить их идеи, их идеалы. Смертный полк, парады, все выглядит очень формально, но это необходимо. Туда ведут детей. Ну вот ты же не скажешь ребенку, если ты хочешь, приди на парад. Он не знает, что это такое, его необходимо, чтобы он пришел, чтобы его, получается, как бы заставили прийти на парад, чтобы он поучаствовал. Здесь нет ничего такого, если 1,5 часа ребенок и взрослые пройдут, поклонятся. Что касается увековечения памяти, то увековечиваем мы память в литературе, в художественной литературе. Вспоминаешь сразу стихотворение Дермита Гулия, посвященное Мире Авицпа, к сожалению, сейчас процитировать не смогу. И, конечно же, памятники. Мы это все помним, ценим, и большая благодарность у каждого из нас есть к нашим предкам. Хотелось бы сказать знаменитую фразу «Спасибо деду за победу». Вы хотели бы вместе это сказать? Да. Давайте. Спасибо деду за победу. Ребят, вы молодцы, и на самом деле я вот вижу, что вы очень много знаете. Вот мы сколько сидим уже говорим, но не наговорились. Мне так кажется, что у нас есть еще что сказать, но время уже завершать наше с вами общение. Вокруг нас все меняется. Допустимо даже говорить о радикальной смене ценностей. Но при всем этом хотелось бы, чтобы наше отношение к истории Великой Отечественной войны, причем очень интересно для вас, историков, в последнее время говорят о том, что много внимания уделяется глорификации. Что такое глорификация войны? Больше говорится о самой победе и меньше говорится о самой войне. Но сначала была война, поэтому мы должны знать войну, все ее составляющие, и плохое, и хорошее, а затем говорит о великой победе. Мы с вами являемся тоже частью этой великой победы, и для нас отношение к ней
бережные отношения, добрые отношения, отношения с пониманием – это неприходящая ценность. Спасибо за участие в нашей передаче.